Добрый день, дорогие подписчики и гости нашего канала. Сегодня мы поговорим о дипе. Что такое дип? Это густой соус, которым не поливают и не приправляют готовые блюда, а компоненты этих самых блюд окунают в этот соус. Слово дип от английского макать. Дипы делают, например, из запеченных овощей. Просто в духовке запекают овощи, а потом мельчат их до соуса. Дипы есть такие, где их основа из других соусов, например, майонеза. Подаются дипы к морепродуктам, мясу, гренкам и даже к чипсам. Рассмотрим сегодня дип с авокадо. 10 минут 5 порций. Нам нужно 50 грамм грецких орехов, 2 авокадо, 4 столовые ложки греческого йогурта натурального, 2 зубочка чеснока, 2 столовые ложки оливкового масла, сок одного лимона, перец черный молотый и соль. На сухой сковородке обжарим 3 минутки грецкие орехи, переложим на доску и рубим ножом. Вдоль пополам разрезаем авокадо, чистим от кожуры, выбрасываем косточку. В посуду складываем мякоть, разминаем вилкой и добавляем лимонный сок. В наше пюре добавляем орехи, измельченный чеснок, йогурт греческий и оливковое масло. Перчим, солим и хорошо перемешиваем. Все. Приятного вам аппетита!